Во-первых, это весело, это интересно, во-вторых, хочется видеть ну, эффект от своей работы, то есть что-то приятное сделать для города. Ценят это или не ценят, это второй вопрос, но хотя бы сам для себя. Вот. Хотя бы я сижу на лавочке со своим другом, пью пиво и говорю, смотри, вот этот фонарь, вот я его поставил, и потому я могу под ним пить пиво. Вот. Хотя бы так. Для собственного потехи, собственного эго. Проектом я столкнулся в прошлом году, когда я впервые фестиваль приезжал в Попасную. Но это дало море позитивных эмоций в первую очередь. Фестиваль в прошлом году был просто на крутом уровне. Это было лучшее, наверное, самое масштабное мероприятие прошлого года, что было в опасной и хочется быть долученным до цього хочется внести частичку импульса в это в этом году я хотел я не хотел быть руководителем команды я хотел быть, но ну, в команде я точно планировал быть, но случилось так, как случилось, и приходится проводить фестиваль в таких условиях под дождем. Очень большое, ну, например, открытие для меня было в прошлом году, и в этом году это подтвердилось, это у нас единственная проф тех лицей железнодорожный, который не сильно активный, там была молодежь, но они долучились в прошлом году очень ярко до фестиваля. В качестве волонтеров. И в этом году они еще больше, их, от них и много волонтеров, и они в команде организаторов. И вот, например, они раскрылись в этом. Также, ну, те, кто активничает, в принципе, в жизни города, там, выступают на всех в праздниках, мероприятиях и так далее, там участвуют, там, ну, в той же музыкальной школе, в спортивных, они и к этому также относятся, они активны. Те, кто пассивные, кому в принципе все равно все, им все равно и на этот фестиваль. Ну, когда будет позитив, будет хорошее настроение, будет развитие и в городе, и в каждого человека лично, ну и все, и, при... и фестиваль на следующий год, чтобы к нам тоже приехал.